Вадим Осипов «Чем глубже в ненасытный лес». Чем глубже в ненасытный лес, тем чаще сучковатой дланью он лето пробует на вес и облагает новой данью. Все, что летает и звенит, выводит трели и рулады. Он нанизать готов на нить для милой утренней прохлады. Днем на полянах духота, пропитанная паутиной, все ей же копится, хотя и треснула горячей глиной, и родниковая вода, покрытая еловой чернью, и это для нее, когда она становится вечерней. Цветами с головы до ног усыпал, варит хмель и солод. О, если б лес увидеть мог в прохладе, жгучий, зимний!